Весна пришла, поэтому достаю весенние гель-лаки и создаю нежный, простой, но в то же время очень весенний дизайн. На тонкий слой эластичной базы кладу сухоцветы. Только по центру, на весь ноготь не нужно, там будет лежать гель-лак. Но перед этим закрываем сухоцветы и создаем архитектуру при помощи верхних форм и геля. Завершаю дизайн 236 гель-лаком от I'm Panda и покрываю топом. Как вам результат?